Дорогие мои, как радостно снова видеть вас у огня, где вечер тянется не спеша, где можно позволить себе быть немного медлительнее, немного внимательнее, другом к другу, к себе и к истории простого предмета, у которого есть свой характер, судьба и даже тайная роль в нашей жизни. Если вы здесь впервые, обязательно подпишитесь на наш канал «У камина с Северином». Ведь именно здесь, среди постоянной искры, теплых слов и шепота прошлых вечеров, мы коллекционируем необычные рассказы и находим, чтобы проникнуть в, казалось бы, самые простые вещи. Сегодня, друзья мои, история у камина будет о зажигалке. Да-да, действительно обычный предмет, который иногда валяется в кармане, живет в дне сумки или затаился на кухне рядом с коробком старых спичек. Но спросите себя честно, сколькими переменами в жизни она была невольным свидетелем? Как начиналась большая или, может быть, очень личная перемена была? Жила-была. На одной кухне зажигалка. Неброская, без модных надписей, немного обтерлось время, но все такое же. Вместительная, надежная, с легким следом на металле, там, где чья-то рука специально выцарапала крошечное сердечко. Эта зажигалка прошла странным путем. Сначала она попала сюда из далекой табачной лавки, где ее купил студент, мечтающий однажды поехать путешествовать автостопом. Он выезжал во взрослую жизнь, и в рюкзаке всегда жила зажигалка. Иногда она зажигала свечу у костра, иногда вызывая согреться в холодном вокзальном зале, иной раз светила на дорожную карту. Ночью, перед нашим трудным экзаменом, она стала огоньком надежды. Студент чертил планы на салфетке при ее тусклом свете и повторял: «С завтрашнего дня все начнется заново». Годы шли, и зажигалка сменила хозяев. Она побывала в руках музыканта, который вложил ее в свой ритуал вдохновения. Зажечь зеленую свечу, успокоиться, убедить Жасмин, придумать новую строчку песни, знаковую для сотен слушателей. Позже ее нашли в сумке молодую женщину, начавшую новую жизнь после долгого расставания. В ту ночь она сидела у окна, смотрела на дождь и сначала за долгое время зажгла свечу, чтобы что-то закончить, а чтобы отметить поворот себе, новому для себя. Маленький огонек зажигалки стал для нее символом собственной воли, первой внутренней победы. А потом наступили времена, когда весла опустилась, выходило солнце, кто-то собирал происшествия, уходил работать на новое место, а кто-то возвращался домой после долгого путешествия. И всякий раз находилось место этому. Мужчина разжигал мангал за городом сына, чтобы отметить рождение предмета. Дочь, чтобы научиться зажигать свечу на свой первый день рождения без родителей. Бабушка на даче, чтобы развести огонь в разбитом камине, когда все дети внезапно придут в гости. Интрига в жизни зажигалки завершились еще и в том, что каждый новый этап владелец совпадал с каким-то решительным шагом, сменой работы, сессиями в любви, сообщениями о примирении, волнующим разговором за чашкой чая. Люди редко замечали, что когда-нибудь зажигали свет, свечу, плиту, мангал или фонарь. Именно это маленькое содержание. А перемена, кажется, стала чуть заметнее, чуть смелее. И вот почему зажигалка становится не просто утилитарной вещью, а нашим символом перемены. Ведь она всегда появляется именно тогда, когда душа испускает свет, когда человеку нужен знак. Все можно начать снова, только решились. Она не спорит, не требует, не жалуется на закат. Просто отдает свой огонь, напоминая, что в разгар самой долгой ночи каждый маленький ученик может дать начало новому утру. А вот и советы от Северина. Пусть в вашем доме всегда будет маленький предмет, который поможет начать перемену света. Свечу, фонарик, уютную зажигалку
чтобы всегда помнить. Даже самый скромный огонек умеет разгонять самые вкусные тени. Не храните огонь, делитесь им друг с другом. Иногда, чтобы перемена включилась, стоит просто вместе зажечь свечу, заварить чай или вслух случается у огневой поддержки. Если думаете, что настал поворот, не бойтесь ритуала нового огня. Пусть ваша зажигалка зажжет внутренний свет именно в тот момент, когда вы решите простить, начать, признаться, вернуть надежду. А под конец напомню, сколько бы зажигалка ни прожила, сколько бы ни переходила из рук в руки, она всегда будет синонимом личной храбрости, момента выбора, уюта и начала нового главы. Не забывайте подписываться на наш канал, ведь здесь мы рассказываем и слушаем истории, которые помогают поддерживать в обыденном настоящее маленькое чудо. Я, Северин, как всегда здесь, чтобы подсветить твой путь вечером, разглядеть огонек в самом деле, казалось бы, простом предмете, и разделить с тобой все, и долгую ночь, и яркое утро. Пусть за окном шумит дождь, тепло камина обнимает плечи, а в руке оказывается старая, чуть царапанная зажигалка. На первый взгляд ничего особенного. Металлический корпус, теплая ладонь, чуть пахнет времени. Но сколько в ней хранится истории, сколько было и будет еще начерчено огнев на длинной линии перемены. Давайте вместе присядем чуть глубже, и я поведу этот рассказ так, чтобы каждый мог найти в ней кусочек себя. В одном большом городе жила-была девочка Аня. Ее мама частенько говорила: любой переезд, важная перемена или даже просто новый этап — это всегда прощание с чем-то старым, но и встреча с чем-то новым. И у Ани была особая привычка. Как только в жизни воспринимался сложный момент, переход из детского сада в школу, новая квартира, большие ссоры или крупное примирение, она зажигала свечу. И всегда одной и той же маленькой зажигалкой, которую она подарила отцу. Отец уходил рано, по будням его почти не видел, но зажигалку Ане подарила именно он, с пожеланием: пусть в твоей жизни всегда будет свой огонь. Однажды, когда Ане было особенно тяжело, родители ссорились, город казался чужим, уроки давались тяжело, она так и не смогла никому рассказать о своей тоске. Просто зашла на кухню, нашла зажигалку, зажгла крошечную свечу и в том мягком, чуть дрожащем пламени вдруг почувствовала: можно жить и дальше, все меняется, но огонек в себе держать важно и нужно. И пусть минуло с тех пор много лет, но зажигалка продолжала оказываться в руках людей в самые значимые минуты. Вот еще одна история. Был в другом городе музыкантом. Сева. Парень неуверенный, но с красивой душой. Этот целый год не мог решиться выйти на сцену со своей первой песней. Вдруг меня не примут, вдруг проваливаюсь. Но как-то накануне явление в закулисье ему случайно досталась именно та самая зажигалка. Да, это была она. Волшебница-путешественница. Ее кто-то оставил на столике в гримерке. Сева взяла зажигалку, зажег небольшой фонарь для удачи и вдруг почувствовал: ты не один, вот твой свет. Пусть он будет не ярким, но твоим. Выступление прошло на ура, а после концерта он подарил мне зажигалку-девушку из группы, которая пережила трудолательный разрыв. Так появился путь этого предмета-символа. В каждой руке она восходила к началу, прощанию, небольшому завершению. И в каждой истории излучалась своя перемена. В небольшой деревне, куда зажигалка попала по-настоящему случайно, ее потеряли во время поездки, ее нашел старый столяр Николай. Ему очень давно не удалось простить старого друга за давний поступок. Душа болела, а зла держалась так, что засыхало все, что Николай пробовал сделать. Ни работы, ни радости не шли. Как-то зимним вечером, разбирая ненужные вещи, он нашел зажигалку, почувствовал ее
И в том мягком свете свечи впервые за долгие годы решили: хватит тянуть обиду. На следующий день позвал друга в гости, поставил на стол чай и, ничего не сказав, лишь протянул ту зажигалку, мол, зажги свет, если решится что-нибудь первым. Именно в этот момент они оба нашли прощение и новое начало своей дружбы. Пожалуй, самое интересное, в каждом городе в этой зажигалке рождались свои маленькие полезности. То кто-то признавался в любви и открывал новое сердце, то жены зажигали первый весенний огонь под самоваром. Чтобы этот год был добрым, то появился, ушел учиться, устроил себе атрибут взросления. Теперь я могу сам разжечь свет в новом доме. Маленькая интрига в том, что зажигалка эта сама выбирала, когда и у кого зайти в гости. Если почувствовала тревогу, долго держать в кармане у того, кто никак не мог решиться сделать шаг вперед. А если появилась радость и надежда, исчезала, как бы говоря: дальше ты справишься сам. Вечером у камина, когда слышен шелест дождь за окном, я всегда советую завести свою зажигалку перемены. Не потому, что надо разжигать огонь, а чтобы в любой трудный момент напоминать себе: все можно начать сначала. Вот еще примеры наблюдения из жизни. Одинокий пенсионер на даче оставил свои страхи перед завтрашним и каждое утро с помощью зажигалки разводил костер. В этом ритуале нашел не только покой, но и внутренний толчок к новым делам и примирению с возвращением. Молодая пара в канун Нового года, после трудного года, договорилась: зажгут свечу вместе в полночь той самой зажигалкой. И с этого дня решат все ссоры и обиды от отпуска, как уходит ночь. Подросток, поругавшись с мамой, прятал зажигалку в кармане и однажды вечером сам предложил зажечь вместе свечу. Давай попробуем что-нибудь как большое, с огоньком примирения. Так в их семье появился новый круговой обряд. Каждый раз после ссоры вместе зажигать свечу, пока не рассмеются. А теперь мои вечерние советы от Северины, чтобы любой предмет делался символом переменной. Для того, чтобы провести свой семейный ритуал огонька. Зажгите свечу в важный момент, пусть она закрепится за тем самым основным закрытием. Зажигалкой, фонарем, спичками, чтобы рутина преображалась в маленькое чудо. Не бойтесь отдавать свою зажигалку, если видите, кому-то сейчас нужнее. Теплый предмет, переживший важные минуты, хранит заботы, он всегда возвращается. Не откладывайте переменные. Если душа просит начать, зажгите свой внутренний огонь на чайной вечеринке, даче, перед новым занятием. Маленький ритуал всегда запускает большую перемену внутри. Запомните, огонь — это не только про пламя, это про решение. Сказать «да», принять изготовление, сделать шаг к близкому результату. Кто-то спросит: почему зажигалка — символ перемены? А потому что она напоминает: один маленький щелчок, одна вспышка света, и мрак отходит. Привычное становится новым. Страх занимает место надежды. Именно с открытием простого привычного предмета многие истории получают шанс начать заново. В каждом доме, в каждой руке зажигалка может находиться и с простой игровой игрушкой, и с оберегом, и с маленькой сигнальной ракетой переменного тока. Расскажите свою историю. В чем для вас живет этот символ? Для кого-то это первый самостоятельный костер на берегу. Для кого-то первый совместный семейный ужин. Для кого-то знак. Пора разжигать свет даже в самой длинной ночи. Не забудьте, подписывайтесь на канал, делитесь любимыми ритуалами. Пусть здесь будет не только свет камина, но и размышления о каждом вашем маленьком, но важного огненке. Я, Северин, как всегда у огня, и жду твоей истории, чтобы вместе встретиться в любое утро. Причина, перемена — это всегда просто.
Помните, что у каждого есть главное свой огонек. Дорогие мои, ну как же тут остановиться, если огонь в камине теплый, а сказка только набирает ход? Давайте вместе продолжим историю о той самой зажигалке, страннице и доброй спутнице больших и малых перемен. Устраивайтесь поудобнее, за окнами пусть хоть метель, у нас тут уют, ожидание и свет в каждом слове. Зажигалка за свою жизнь побывала во многих городах, но однажды вот чудесным образом оказалась в нынешнем приморском городе, куда ее случайно привезла девочка Лиза, приехавшая к бабушке на каникулы. Для Лизы это был сложный год. Родители развелись, и девочка переживала не только из-за себя, но и из-за того, как мама грустно работает в окне. Папа пишет короткие сухие сообщения в мессенджере. Лиза носила зажигалку как талисман. На удачу, вспоминая, что где-то она произнесла: «Когда не хватает слов, можно зажечь огонек и загадать желание». Однажды вечером на даче после долгой ливни свет в доме пропал, и бабушка зажгла свечи, чтобы стало светлее. Лиза решила, вынула свою скромную зажигалку, поднесла к фитилю и отпустила в пространство чуть шепотом: «Пусть у нас все станет добром». Свет свечи заиграл на стенах, тени стали мягче. В ту ночь мама вдруг заговорила с бабушкой все обом, что держала в себе. И впервые за долгое время Лиза услышала, как ее мама смеется настоящим живым смехом. В этот вечер для них стала зажигалка маленьким семейным символом перемирия и добрых перемен. Каждую пятницу домочадцы зажигали свечу и говорили хоть одно доброе слово другу. Через какое-то время мама Лизы отправилась с зажигалкой в путешествие по работе. В поезде она разговаривала с незнакомым мужчиной. Оказалось, что он тоже переживает трудные перемены в жизни. Только не знает, как простить себя за прошлые ошибки. Вечером они пили чай в купе. И когда на вокзальной стоянке погас свет, мама показала ему зажигалку. «Знаете, мне помогает. Когда зажигаю огонь, думаю, могу начать все заново». Мужчина улыбнулся, попросил зажечь и свою свечу, и вдруг признался. С этого мгновения решил все-таки позвонить сыну, с которым не разговаривал целый год. Вот так из одного огня, одним жестом, семья словно передала тепло в другую жизнь. Но и дальше путь зажигалки сохранялся. Вскоре она оказалась у странного, первого, неразговорчивого мужчины по имени Семен, взгляд сторожа маленького маяка. Семен редко разговаривал с мужчинами, казался сердитым, но на самом деле просто одиноким. Перед самым сильным штормом он заметил, что фонарь на маяке стал капризничать. В разгар ветра и волны ему пришлось зажечь старую аварийную лампу, а зажигалка Лизы оказалась рядом в рабочей куртке. «Спасибо тебе, малютка», — пробормотал Семен. «Ты мне не только лампу зажгла, но и напомнила. Даже здесь, где кажется, что ночь бесконечна, огонь всегда бережет тех, кто рядом». После бури все рыбаки с благодарностью вспоминали, как маяк не подвел, а Семен впервые за несколько лет пригласил их на чай. И да, на подоконнике теперь всегда стояла новая свеча, а зажигалку он называл своим маленьким огненным переменным. Иногда судьба этой скромной героини переплеталась и с образами городов, и с одинокими путниками. Молодой врач по имени Ася, та самая, что вдруг выгорела после тяжелой службы, однажды на ночном дежурстве обнаруживает в координаторской старую зажигалку. Просто потому, что зажечь чайник. В этот момент к ней на несколько минут подсела коллега-друг и тихо спросила: «Чем дышишь? Чего боишься?» И пока закипал чайник, зажигалка подала свой мягкий рыжий огонек. Две женщины услышали друг друга впервые за много месяцев. Одна могла сказать о тревоге, другая просто обняла. Оба поняли. Иногда добрый свет — это не просто бытовое тепло.
точка опоры для больших перемен внутри. Так зажигалка кочевала по людям, семьям, рукам и хрупким детским ладошкам. В одних историях она стала знакомиться с примирениями, в других — стартом хороших маленьких открытий, а кому-то просто напоминала. Свет можно создать своими руками, и невозможно предугадать, как далеко дойдет твоя искорка добра. И, как всегда, мои добрые вечерние советы от Северины. Начинайте свой новый этап, хотя бы с маленького ритуала. Пусть это будет зажженная свеча, чайник, огонь в камине. Маленькое начало дает большой результат. Не бойтесь дарить свои символы перемен другим. Иногда, чтобы помочь в ходе боя, достаточно поделиться тем, что греет вас. В любой семье есть традиция, когда кто-то может просто зажечь огонь и сказать: «А давайте сначала попробуем». Он снимает острую спору и приближает даже самое дальнее сердце. Помните, у каждого предмета своя память. Даже самая простая вещь может стать талисманом, если ее история наполнена светом. Друзья мои, эта история еще не заканчивается. Ведь главное то, как она продолжается в ваших домах, сердцах, разговорах в огне. Пусть зажигалка перемены зажжет сегодня в вашем доме не только свечу, но и желание говорить друг другу добрые слова, поддерживать, прощать и начинать новую счастливую главу. Подпишитесь на наш канал, создайте свои истории и ритуалы. Здесь, у камина, мы превращаем их в настоящую карту семейного уюта, в традициях тепла и света. Я, Северин, всегда с вами. До самой длинной ночи, до нового рассвета. И пусть каждый вечер в огне будет для вас новой искрой большого счастья.